построен ряд настолько убедительно, что слова здесь уже и не нужны. Поэтому вокальные версии не прижились у нас. Но вальс «Осенний сон» был воспет в другой песне, которую написал Матвей Плантер, слова Михаила Исаковского в 1942 году в лесу прифронтовом. С берез не слышен, лесом слетает желтый лист, старинный вальс, осенний сон играет гармонист, вздыхают, жалуясь, басы и склонно забытий. Сидят и слушают бойцы, товарищи мои. Под этот вальс весенним днем ходили мы на круг. Под этот вальс в краю родном любили мы подруг. Словили мы отчаянный свет, под этот вальс грустили мы, когда подруги нет. И вот он снова прозвучал в лесу прифронтовом, и каждый слушал и молчал, о чем говорил, и каждый думал о своей, припомнив ту весну, и каждый знал, дорога к ней ведет через войну. Пусть свет и радость прежних встреч нам светит в трудный час, покой придется в землю лечь, так это только раз. Но пусть и смерть в огне, в дыму бойца не устрашит, и что положено кому, пусть каждый совершит. Так что ж, друзья, коли наш черед, да будет сталь крепка, пусть наше сердце не замрет, не задрожит рука. Настал черед, пришла пора, идем, друзья, идем. За